Всем привет из горного Ботлиха. Сейчас я вам покажу рецепт чая от кашля. Также этот чай помогает и от бессонницы. Для чая берем 3 лавровых листа и 1 стакан воды и ставим на огонь. Как вода закипит, уменьшаем огонь на самый маленький и оставляем вариться еще 5 минут. После того, как чай вскипел полностью, процеживаем чай через сито, добавляем к нему 2 чайные ложки сока лимона и 1 чайную ложку меда. Обязательно. Мой телефон этот момент, к сожалению, не снял, но знайте, мед тоже надо добавлять. И все, наш чай готов. Так как я сейчас болею, я сама пью этот чай. И вы пейте на здоровье. И не болейте.